Это Ксюша, пиарщица журнала о моде. А это ее вишенка. Послезавтра прилетает мама. Ксюша хочет встретить ее в аэропорту с большим букетом пионов. Но вишенка с самого утра не заводится. Так что нет машины, нет пионов, нет сюрприза. Слушай, ты тут? Да. Чем могу помочь? Найди мне качественный ремонт авто. Рядом и недорого. Я не могу этого сделать. Что ты вообще можешь? Ты не женщина, а робот бездушный. Ксюша, ты тут? Ксюша, кое-что я все-таки могу. Открой ссылочку. Кстати, я тоже обожаю пионы. Ремонтиста.ру – это умный поиск СТО рядом с вами. Мы отбираем сервисы по 64 параметрам, а они соревнуются за вас ценой. Гарантия на ремонт до 100 000 рублей.